Как вы бачите, что будет с левобережьем Херсона? С левобережьем? Рано или поздно вся Херсонская область вернется в состав Украины. В ближайшее время там будет сложная ситуация. Враг будет пытаться перейти на правый берег Херсона, с Кимбургской косы угедриться в Николаевскую область. Но мы все это отобьем, поэтому все будет нормально. Ну и рано или поздно с левого берега Херсонские арбузы будут украинские. Это случится не сразу, но после переворота в Москве левый берег Херсона отойдет со состав Украины 100%. Когда же будет миграция с кордону наших украинцев домой? В ближайший год этого не будет, это может в 2026 году, сразу после марта происходить. Я думаю, программа именно в марте 2026 года будет завершена Европейского Союза, для приобщения украинских людей за границей, то есть перестанут выплачивать в Германии, в Чехии, в Польше, там, в Испании, в других странах месячные какие-то, ну вознаграждения или как там можно назвать, то есть просто перестанут платить деньги. То есть после марта следующего года. Поэтому не случайно сейчас уже организовывается во всей Европе от нас, что по помощи. Программа для украинцев, да, сейчас Зеленский организует в Европе, в таких странах, как Польша, Чехия, Германия, Испания, вот в этих четырех странах, для тех людей, которые перестанут получать помощь а, в этих странах. Угу. А как, до речи, Потому что новое... сразу поток беженцев обратно-назад в Украину начнется после марта следующего года. Зритель входит, да. Угу. А як, до речи новый канцлер немецкой Марти, кого брала, он для Украины? добрый человек. Супер классно. кто подписан на мой канал, я давно говорю, что так и сбудется. Вчера был у меня прямой эфир, где прям в этот момент не состоялось с первой попытки, он не стал канцлером. Я говорю, все равно, я вижу, все, он сто процентов будет канцлером. Как раз вот, значит, вчера был какой канал, да, то есть, ну, неважно, у меня столько каналов, я в прямых эфирах везде бываю, все равно его изберут, и вечером он все-таки со второй попытки его избрали канцлером, да, Германии, и самое главное, что, опять же, то, что за него с первой попытки не проголосовали тайным голосованием, руки растут из Москвы, дорогие друзья, блэкаут в Испании, руки растут из Москвы, идет гибридная война по всей Европе, руки растут из Москвы. Первый тур в Румынии сейчас выиграл чувак, тоже спонсированный из Москвы, президент, да, то есть, который собирается стать президентом Румынии, все спонсирует Москва. Абсолютно все кризисы в Европе. И мы должны быть к этому готовы. Идет вот такая гибридная война во всех направлениях. Вот знаете, испанцы даже засекретили свой блэкаут, не хотят наружу, чтобы исходила информация, потому что Педро Санчес прекрасно знает, что это хакеры из Москвы тут еще пытают про Крым. Чьи Эрдоган зайдет в Крым? Взагали еще про Обязательно. Обязательно Эрдоган со с турецкими войсками, когда российская армия ослабеет, когда начнется переворот в Российской Федерации, она начнется разваливаться на запчасти, да, и будет гражданская война, зайдет со своими войсками. В Крым есть такое пророчество, в Крыму будет война между крестом и полумесяцем. Полумесяц победит. Но полумесяц это мусульманские страны, а хрест это христианство. Вот, Полумесяц победит, и будет Крымская Татарская республика в составе Украины, угу. Але в, со... Але в складе Украины. Тобто, вы конечно, да, конечно, однозначно, все-таки европейцы придут к тому, что нельзя менять никаких границ и все возобновится. Не случайно ресурсная сделка, по, значит, которую мы подписали вот у нас вот сейчас в Америке, да, то есть Туда, туда, как раз Юлия Свериденко ездила это все делать. Подписывать, кто, кто должен понимать, что у нас на самом деле реальный премьер-министр это Юлия Свериденко. А тот, которого там шмыгаль, типа, а вообще никто, и знать его никак. Реально именно она, она летает на первоклассных президентских самолетах, все решает а, исключительно она, особенно то, что касается финансовой монетарной политики, да, поэтому она все это сделала, а, и там например, подписан документ, что распространяется на границе 1991 года. Все это редкоземельные ситуации. Да. Там о, четко написано, прописано. 1991 год и участвует и Крым. Мы подписали редкоземельные договоренности с Соединенными Штатами вместе с Крымом. Вот так. Угу. И что это означает? Вот ну вот что после смерти Лили Путина все вернется в состав Украины. Все. Границы 1991 года вернутся а, в состав нашей страны. Я вас, я вам ручаю, что так и произойдет. Mm -hmm. И а, с, mm -hmm. в границах 1991 года Украина войдет в Евросоюз либо в 1929, либо в 1930 году. еще от видочей, все будет с Певничным Кавказом, Северным Кавказом. Война, война, там сейчас все будет только нагнетаться. Большая война, вижу, в Дагестане особенно, там просто будет какой-то кошмар. Карачаевская область, вот это, Ставропольский край, Ичкерия, вот это все будет очень жестко. Там очень многих взбунтуются, это что-то будет неимоверное. Поэтому сейчас, конечно, Кавказ будет штормить, бурлить, особенно осенью. И еще вопрос от глядачей. В Польше кандидат в президенты потоптал прапор Евросоюза. Это агент Кремля? Ну а как вы думаете, конечно, да. Так и показывает, да, кон конкретно, да, разрушительный градус. Вот у меня в хараре, да, можете мне и харарные гороскопы заказывать. Человек, которого волокут на веревке, разрушительные градусы, да, и сломанный ветром был, под ним скелет мертвого животного. Да. Ма, сто да, процентов. Да. А в Польше, может, агент Кремля, вот такой, какой-то статы президентом? Я думаю, что такие мэры Варшавы станет. Президентом нормальный человек, более-менее с хорошей славой. Вот, поэтому, кто знает, кто мэр Варшавы, тот поймет. Mm -hmm. Да, уже заколебали вообще. Особенно Румыны, какие-то странные люди. Понимаете, самый большой рост в Восточной Европе экономики, вот сейчас в Румынии происходит, а страна растет как на дрожжах. Лучше у них экономическая ситуация, чем даже в Польше, в Восточной Европе. И при этом избирают каких-то дегенератов каждый раз. Нет, Это очень очень странно, понимаете, в чем дело? И еще вопрос от глядачки по Запорожской области. Какая доля Запорожской области оккупованная? Вся Запорожская область вернется в состав Украины после мирных переговоров этой осени. Я думаю, мирные переговоры этой осени произойдут, а уже, может быть, на Новый год следующего года. Максимум, самый последний срок, это 29-й год. вся Запорожська область вернеться в состав України. У нас було питання від глядачів, чи може Путін оголосити, отак от, от, як Єльцин, я устал, я ухожу, і приємника отак от свого назначити. Чи може бути це от уже в 25-му році? Ні, не може це він зробити, від слова зовсім нікак, тому що кооператив озера одразу потеряє власть. Цього абсолютно не може бути, а просто буде переворот, дорогі друзі. Просто один из генералов может пойти на Москву. Это может случиться как раз в период затмения. Август, сентябрь, месяц всегда очень такая сложная ситуация. И в сентябре у нас солнечное лунное затмение. А поэтому ждем именно бархатного сезона. Вот. И все может там начинать происходить. Ну а заговор уже созрел, и он уже буквально вот, э, будет разворачиваться. Заговор созрел еще в марте-апреле, когда Сатурн и Нептун соединяются. И чем ближе они соединяются, тем сразу может заговор воплощаться в жизни. Раз в 36 лет происходит переворот в Российской Федерации, либо что-то такое случается ужасное, что дальше существование этой страны невозможно. 36 лет назад случилось у нас падение Берлинской стены, именно точное соединение в ноябре 1989 года Сатурна и Нептуна дало это прекрасное действие. До этого 36 лет, если считать, Сатурн, когда с Нептуном соединился, Умер Сталин, дорогие друзья, в марте месяц соединения 1953 года. А до этого Сатурн и Нептун соединились как раз, а, причем точное соединение было и в февральскую революцию 1917 года, и в октябрьскую революцию 1917 года. То есть они разошлись на время, потом соединились, и их точные соединения были а, значит, по старому стилю в марте, и, в феврале и в октябре месяце, а по новому стилю в марте и в ноябре. Вот. Поэтому 7 ноября, когда состоялась Октябрьская революция по новому стилю, Сатурн и Нептун тоже соединились. Поэтому ждем прекраснейшее соединение Сатурна и Нептуна. Тогда они соединяются, власть в Москве падает и случается переворот. И страна начинает идти в Российская Федерация, либо СССР, либо Россия, по-разному ее можно называть, совершенно в другом ритме, русле и может совершенно быть по-другому всего в этой ужасной стране. Ну, это страна горя. Сколько существует Москва, все время там сплошное горе. А самая бедная страна за все свое существование, Московия всегда была плохо. И кто бы из, не знаю, там, историки ходили, там, и там всякие там, не знаю, там, из Ближнего Востока, всякие там, и извини, венецианские купцы, там, итальянцы, и всегда говорили, что Москва – самая бедная страна в мире. То есть всегда там была нищета абсолютнейшая. И совершенно негацианты говорили по-другому о Киеве. Всегда была Киевская Русь. Какой богатый город, как все там забито, все. Это лучшее, что только может быть и в Восточной Европе там, и так далее. А Москва всегда нищая. И она всегда вот так распространялась со своей нищетой всегда во все свои uh, грабительские края, и везде создавая колонии. И вот они хотят, чтобы мы тоже, Украина, были в их нищете, жили uh, с их туалетами на улице. Найголовніше питання, вопрос. Когда обстріли? обстрелы? Можно уже в травне, в, в конце, можливо, травня, немножко э, какое-то послабление этих обстрелов, можливо, возможно, полностью закончится? Сатурн входит в зодиакальный знак войны. Овен. Сатурн это заморозка. Это Мороз в астрологии 25.05.2025 mm -hmm. Я уже давно об этом дате говорю. Все прекрасно, кто подписан на мой канал, подписывайтесь. Да, я об этом говорю. Я уже год-два говорю про эту дату. И в наших эфирах. 2025. -го, 2025 -го. Все. Нет, добавить нечего, дорогие друзья. Новой информации нема. Так и залучилось. 25-й. Ну да, еще не меняется. Другое дело, что он войдет в знак Овен 25.05, а выйдет и не вернется назад в рыбы 1 сентября. И окончательно бесповоротно войдет уже Овен 16 февраля 2026 -го года. Поэтому переходной период можно как бы вот этот ближайший год как бы намечать. Но я считаю, что уже раски вот такого конкретной остановки войны он даст 25.05.2025 мы где немножко можем передо... вздохнуть и увидеть очертания этого заканчивающегося ада этой войны. Mm угу. До вересня. на вот, горячей стадии не может продлиться больше, чем 4 года. Не может она больше, чем 4 года продлиться. Сейчас она уже идет 3 года. И сколько месяцев уже? 2 да, или 3 месяца? 3. Ну, еще не 3. Ну, Три года и три месяца, и она должна остановиться, по крайней мере, да. Угу. Максимум до четырех это все, это потолок этого конфликта.